Сегодня я буду показывать вам секретки во второй Перед видео подпишитесь на канал и ставьте лайк. Это очень много, места. Это очень много дуже много, загадок. Ну, типа много, уже И покажем. Але багато тих, хто вже давно гуляють в авторвор, вже знають цю секретку. Ну и цю секретку в магазині. Яблочко, бо багато той новичків думала, що це просто яблоко можно придасти. Ну, Тут якісь цукерки, я не розумію, що це, але більш за все це щось банальное. Ну, це походу щось таке за я не знаю. Так, может тут есть еще? я там... не ну, яблок. Ну, кто хочет, у меня. Ну, а еще нужно еще сюда пластик быть Там так, воду, пластик, там что-то так далее. Еще прикольно будет Ну, все, игрушка. Добро, теперь мы идем на следующее. Там морозы продают. Эээ. Бата, кто же думал, что делать и Бачите? Это вот я такие тексты. сюда. И вот сюда. Эээ. И давай и. да Такие требования.

Тепер нам треба зайти сюди. Оцю пекарню вроді, я не помню добре. Однаковий, це недомний може вийти. Може одну повідомлення, я не знаю.

Наступна секретка, це буде е, е, в Садіку. Е, в Садіку дуже багато секретів, я вас не знаю, я навірно якій не прийде, а я не знаю. Якщо повинна ці, то е, бачите, вони не закриють. У вас буде така е, машинка. Не, якщо мені подарило, я мені з неї казала, ніби кожен день.

надо покупать, но ну, мне не Смотрите, в а конце -а -а -а. будет уже в среде. Вот, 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 вот,

И а я оранжевый, а чтобы наверное на кухне бросил и я еще хотел ну и такая высота ну и я взяла баночку мешок там с монетами ну вот такие монеты прикольные так это просто Ну, в принципе, я секрет не скинчила, А, чего не то?